Мы находимся в селе Верхняя Эконь. И если вы ищете место для строительства загородного дома, это предложение для вас. Участок 22 сотки с видом на Амур. Здесь есть свои школы и детский сад, магазины, дом культуры, музей с уникальными экспонатами, этнический туристический центр. Динамично развивается загородный отдых. Поэтому приобретение большого участка в этом живописном месте может стать отличным вложением в развитие своего бизнеса. Не упусти шанс построить дом своей мечты в этом прекрасном месте.